Це місцеві велосипедисти? Показують нам Полтаву і Будівництво будувало. що І це воно 25 років. А було, було розпочато 1774 році, було розпочато будівництво цієї дзвіниці. І затяглося аж І... на 27 років. На другому ярусі розміщали дзвони. двони. Стопудовий 150-пудовий був один. Вечір. Ми в Полтаві. Поселили нас на туристичній базі на березі Ворскли тут видно тренуються байдарочники такий гарний є невеличкий пляжик спортплощадка волейбольні народу звісно тут небагато але ми самі тут були 2 години днем живемо в суддейському домі полтава сподобалась на жаль Дуже мало взрыв фото, потому что и бутованы и сила батарея. Ну, всем рекомендую Полтаву. Ярким свидетельством беспомощности людской передорной стихии может служить пожар в селе Батар, Охренского уезда Полтавской губернии произошедшие в мае 1894 года. По архивным историческим материалам, рассказам и описаниям была воссоздана картина этого страшного пожара, в котором сгорело 329 дворов и накуренный завод церковь. Нашему корреспонденту удалось в 1984 году записать рассказ «Очевидца пожара. Если я убил 2-3 человек, куда пошли, там куда-то, так и решение обвинить. И больше, наконец, 6 желаний, так наконец. Не жертвы кажут же, друг до другу, а батька батьковиц скажит, что пожар все. Я уже умер, батько жертвы, не знаю, что они там делали. Я заведу рабой, выведу по карте. Поэтому они скажут, горит все сразу. После такого народного бедствия Полтавскую губернию наводнили бездомные, оборванные, просившие в ради подаяния на поправку хозяйства, на прокорм детей малых и сирот. Горькие страдания и тяжкие последствия несли за собой пожары в деревянном колонии.